السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Кааб ибн Малик и другие сподвижники остались позади в походе на Табук и о недовольстве посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, по этому поводу. В этой связи Хазрат обетованный реформатор, да будет доволен им Аллах, наставляя общину по этому вопросу, сказал: в хадисах упоминается, что 3 верующих не приняли участие в этом сражении, и подробное повествование об одном из них приводится в хадисах. Этот сподвижник повествует: когда я прибыл к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, после его возвращения я спросил у людей: скажите, приходили ли еще те, кто остался позади, или нет, и какие оправдания они приводили, и как с ними поступили? Они ответили, что люди приходили, извиняясь, и говорили: «О посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, помолитесь о нашем прощении». И он молился за них. Сподвижник сказал: мне пришла мысль, то есть этому сподвижнику, Хазрату Каабу, пришла мысль привести какое-нибудь оправдание и избежать порицания. Но потом он кое о чем подумал и спросил у сподвижников: кто уже приходил? Они назвали имена, и все они были лицемерами. Лишь 2 верующих они назвали и сказали, что те не привели никаких оправданий, а признали свою ошибку. Тогда он сказал себе: зачем мне присоединяться к лицемерам? Лучше, вместо того, чтобы приводить такие оправдания, которые на самом деле оправданиями не являются, прямо сказать, что произошла ошибка, и чтобы они поступили со мной так, как пожелают. Одним словом, при этой мысли он решил признать свою вину, и таким образом Всевышний Аллах спас его от того, чтобы быть причисленным к лицемерам. Поэтому он пришел и откровенно сказал посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха: «Моя лень и беспечность стали причиной того, что я не принял участие в походе, иного реального оправдания не было». На это посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Пока не придет решение Всевышнего Аллаха относительно тебя, с тобой будут прекращены все отношения». Этого сподвижника звали Кааб ибн Малик. Он повествует: это решение причинило нам сильные страдания, потому что в Медине все были мусульманами, и даже лицемеры не осмеливались разговаривать с нами. Я кратко изложил это повествование, подробности были приведены в предыдущей проповеди. Я изложил это в проповеди и затем, как я уже сказал, дал наставление общине по этому поводу. Далее Хазрат обетованный реформатор, да будет доволен им Аллах, сказал: здесь, то есть в Кадиане, в 1936 году, я видел, что те, с кем общение было запрещено, то есть те, кто был наказан, приходили в кварталы, в дома мусульман Ахмади, а жители кварталов, вероятно, спали и даже не знали об этом.
Некоторые мусульмане Ахмади держат здесь змей, но пусть они помнят, что эти змеи не могут ужалить ни Бога, ни Его посланника, ни халифа. Они могут ужалить только тех, кто их содержит. Мы же, по милости Всевышнего Аллаха, защищены, потому что если Всевышний Аллах берет кого-либо под свою защиту, то кто может ужалить его? Они могут причинить вред только тем, кого могут ужалить, и, к сожалению, эти люди, видя действия этих змей, проявляют к ним снисходительность. В то время возникли некоторые смуты, из-за чего ему пришлось это сказать. В общем, далее о Медине Хазрат Обетованный Реформатор, да будет доволен им Аллах, сказал, что в Медине даже лицемеры не могли общаться с ними, наказанными. Кааб ибн Малик, да будет доволен им Аллах, повествует: через несколько дней после этого повеления стало известно, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, повелел, чтобы жены и дети также оставили их. Один из этих троих сподвижников был стариком. Его жена пришла к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и сказала: «О посланник Аллаха, мой муж уже как мертвый, он не ест и не спит, и из-за старости постоянно нуждается в помощи. Он уже давно не был способен на супружеские отношения. Если вы позволите, я буду помогать ему с едой и питьем». Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Хорошо, это разрешено». Тогда мне пришла мысль, говорит Хазрат Кааб, почему бы и мне не устроить получение подобного разрешения для себя? Но потом я подумал, он старик, а я молод. Для меня это не подходит. Поэтому я сказал своей жене: иди в родительский дом, чтобы не случилось так, что я позову тебя, а ты откажешь мне. Я даже не думал, что кто-то другой станет со мной разговаривать. Да, из-за любви и милосердия посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, у меня была надежда, что, увидев мои страдания, он смилуется надо мной. Поэтому я приходил в его собрание, громко говорил «Ассалам алейкум», и затем наблюдал, двигаются ли его губы или нет, но он не отвечал. Я в смущении вставал и уходил, думая, наверное, его губы пошевелились, но я не смог разглядеть. Поэтому я уходил в собрание, затем возвращался, снова громко говорил «Ассалам алейкум», смотрел на его губы, потом уходил, приходил снова, но он не отвечал. Однако иногда он бросал на меня взгляд краем глаза. Он, Кааб, повествует: «Когда прошло много дней, я пошел к своему двоюродному брату, с которым я всегда ел, пил и жил. Он работал в своем саду. Я сказал ему: «О, брат, ты мой близкий друг. Мы всегда были вместе, и у нас нет друг от друга секретов. Тебе хорошо известно, что я искренний мусульманин, и во мне нет и тени лицемерия. Сегодня я пришел к тебе в тревоге спросить: скажи, разве я лицемер?» Но он не дал ответа, а лишь поднял взгляд к небу, что означало: «Аллах и его посланник знают лучше». Он сказал: «Когда даже брат, мой близкий друг, дал мне такой ответ, я почувствовал, что земля сомкнулась надо мной. В смятении я перепрыгнул через стену сада, вышел наружу и как безумный пошел к городу. Когда я приблизился к городу, ко мне подошел человек и спросил: «Ты такой-то?» Я сказал: «Да». Тогда он дал мне письмо, сказав: «Это послал такой-то царь». Это был один арабский царь-христианин, находившийся под властью Рима. Я открыл и прочитал. В нем было написано: «Мы знаем, что ты глава арабов, и Мухаммад, мир ему и благословение Аллаха, унизил тебя, хотя следовало бы тебя ценить. Если ты придешь ко мне, я буду обращаться с тобой подобающим твоему статусу образом». Кааб сказал: «Ответ, который дал мне мой брат, двоюродный брат в саду, уже заставил мое сердце перевернуться. Я был в беспокойстве. Увидев это письмо, я оцепенел и подумал: это последняя атака сатаны. Как бы ни случилось так, что мои ноги пошатнутся». Я сказал посланцу: «Иди за мной». В одном месте человек разжигал печь. Я разорвал письмо на мелкие кусочки, бросил их в огонь и сказал посланцу: «Передай своему царю, что это ответ на его письмо».
Это были их последние часы испытаний и бедствий. В конце концов, Всевышний Аллах смилостивился и велел посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, простить их ошибку. Еще в одном месте Хазрат обетованный реформатор, да будет доволен им Аллах, сказал: «Какой поучительный урок представляет собой случай с Каабом ибн Маликом? Он был вместе с посланником Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, во всех походах, был и при победе над Меккой, но в походе на Табук из-за собственной лени остался позади. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, назначил ему такое суровое наказание, что даже не отвечал на его приветствие. Всем мусульманам было запрещено разговаривать с ним, вплоть до того, что даже жена была отделена от него. В таком состоянии к нему прибыл посол царя Гасана с письмом, в котором было написано: «Твой господин не оценил тебя по достоинству, так приходи ко мне». Он сказал: «Это последняя атака сатаны», бросил письмо в печь и велел послу передать его царю это послание. Тем не менее, Хазрат обетованный реформатор, да будет доволен им Аллах, сказал, что люди сегодняшнего дня в общине, тогда было такое состояние. Если их о чем-то спросить, потребовать отчет, говорят: «Наши услуги не были учтены, нас не оценили по достоинству». Следует помнить, что управление – это одно, а служение – другое. И для поддержания порядка у того, кто совершает ошибку, обязательно спросится, кем бы он ни был. Поэтому, подчиняясь велению Бога, трудитесь ради религии так, чтобы изгнать сатану, но никогда не делайте этого ради того, чтобы вас хвалили. И совершая работу, не думайте, что с нас не спросится за наши ошибки. Затем не кичитесь перед Богом и не действуйте из тщеславия и показухи. Служите исламу всеми средствами. Не оказывайте милости, а служите. Вот каким должно быть чувство, чтобы угодить Всевышнему Аллаху. Это был отрывок одной из первых проповедей о халифате, относящейся к 1936 году. Поход на Табук оказался таким мудрым и благословенным путешествием, что во всем регионе Аравии утвердился авторитет мусульман, и вскоре по всей Аравии стал развиваться флаг ислама. По этому поводу Хазрат обетованный реформатор, да будет доволен им Аллах, также сказал: «После возвращения из Табука жители Таифа также пришли и покорились ему. Раньше они сражались, а теперь по очереди стали приходить, прося разрешения войти под исламское правление, и вскоре по всей Аравии стал развиваться флаг ислама». После возвращения также был создан военный отряд, известный как отряд Хазрата Халида ибн Аль-Валида, отправленный в Наджран к племени Бану Абд Аль-Мадан, которое было ответвлением племени Бану Харис ибн Кааб. Абд Аль-Мадан, в которому возводится родословное племени, был прародителем племени Бану Харис, и его имя было Амр ибн Язид. Согласно сообщению Ибн Саада, этот отряд был отправлен в поход в месяц Раби Аль-Аваль в 10 году по хиджре, в то время как, по мнению Ибн Хишама, это произошло в месяце Раби Ас-Сани или Джумада Аль-Уля в 10 году по хиджре. В книге Сират Хатаман Набиин Хазрат Мирза Башир Ахмад Сахиб указал дату отправки Халида ибн Аль-Валида в Наджран как месяц Раби Аль-Аваль 10 года по хиджре. Одним словом, его подробности таковы. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, велел Хазрату Халиду трижды призвать их к исламу перед сражением, то есть тех, кому был отправлен отряд. Если они примут, то это хорошо, иначе же сражаться. То есть даже если они попытаются воевать, вы все равно должны трижды призвать их к учению ислама. Если они все же захотят сражаться, тогда хорошо, сражайтесь с ними. Итак, Хазрат Халид поступил именно так, и все эти люди приняли ислам. Таким образом, Хазрат Халид остался среди них для обучения, то есть было только проповедование, а не война. И они стали мусульманами. Хазрат Халид остался среди них и начал обучать их исламу, книге Аллаха и сунне великого посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и именно это посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, повелел Хазрату Халиду.
После этого Хазрат Халид отправил письмо посланнику Аллаха Мухаммаду, мир ему и благословение Аллаха, написав следующее. В служении Хазрату Мухаммаду, посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, от Халида ибн Аль-Валида. Мир вам, о посланник Аллаха, и милость Аллаха, и Его благословения. Я восхваляю Аллаха, кроме которого нет достойного поклонения. О посланник Аллаха, да не спошлет вам Аллах милость. Вы, мир ему и благословение Аллаха, отправили меня к племени Бану Харис и повелели мне призывать их к исламу в течение 3 дней. Затем, если они примут ислам, я останусь среди них, обучая их предписаниям ислама, священному Корану и сунне посланника Аллаха. А если они не примут ислам, то я буду сражаться с ними. Некоторые вещи не излагаются подробно или же обнаруживаются в других местах, но учение ислама состоит не в том, чтобы насильно заставлять принимать его. Именно это и подразумевалось. Если они не заключат договор или все же будут сражаться, тогда сражайтесь с ними, вам это дозволено. Затем Халид говорит, что он прибыл к ним и, согласно вашему, посланнику Аллаха, велению, 3 дня призывал их к исламу и отправлял всадников к ним с посланием. «О Бану Харис, примите ислам, и вы останетесь в безопасности». Одним словом, люди приняли ислам и воздержались от войны. Они приняли ислам посредством проповедования. Из этой фразы также становится совершенно ясно, что они воздержались от войны, то есть не проявляли инициативы в сражении. Когда противник не начал войну, они тоже не пошли воевать. Они отправились для проповедования. Вот так они поступили. Затем он, Халид, пишет: «Теперь я пребываю среди них и разъясняю им предписания и запреты религии, а также и ее повеления. В будущем я буду действовать согласно тому повелению, который будет издан с вашей, о посланник Аллаха, стороны. Мир вам, о посланник Аллаха, милость Его и благословения». Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, в ответ на это письмо Хазрата Халида ответил: «Во имя Аллаха, Всемилостивого, Милосердного, от Мухаммада, посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, Халиду ибн Аль-Валиду, мир. Я восхваляю Всевышнего Аллаха, кроме которого нет достойного для поклонения. Твое письмо с посланцем достигло нас, и мы узнали, что племя Бану Харис приняло ислам и до сражения засвидетельствовало, что нет достойного для поклонения, кроме Аллаха, и Мухаммад, посланник Аллаха. И это руководство от Всевышнего Аллаха, которое Он даровал им. Итак, передай им благую весть о божественной награде и внуши им страх перед божественным наказанием, и сам явись к нам, приведя с собой нескольких из их людей. Мир тебе, милость Всевышнего Аллаха и Его благословения». Увидев этот указ, Хазрат Халид взял с собой нескольких человек из племени Бану Харис и пристал перед посланником Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Вот имена тех, кого он привел: Кайс ибн Хусайн, Язид ибн Абд аль-Мадан, Язид ибн Муаджаль, Абдуллах ибн Карат, Шадат ибн Абдуллах, Амар ибн Абдуллах. Когда эти люди предстали перед посланником Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, то он, увидев их, сказал: «Кто эти люди? Кажется, будто они индийцы». Ему ответили: «О посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, это люди из племени Бану Харис». Затем эти люди поприветствовали посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и сказали: «Мы свидетельствуем, что вы посланник Аллаха, и что нет достойного для поклонения, кроме Аллаха». Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «И я свидетельствую, что нет достойного для поклонения, кроме Аллаха, и поистине я Его посланник». Затем посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Вы те люди, которые всегда сражаются со своим врагом, обращают его в бегство». Люди молчали, никто из них не выступил вперед, то есть ничего не сказал. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, повторил это во 2-й раз, но они все еще молчали, никто не выступил вперед. Никто не ответил. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, повторил это и в 3-й раз. Никто из них не выступил вперед, пока посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, не повторил это в 4-й раз. Когда вы сражаетесь с врагом, вы обращаете его в бегство. То есть это вы, люди, считали себя очень могущественными. Тогда Язид ибн Абд аль-Мадан сказал: «О посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, да, мы те люди, которые, когда с кем-либо сражаются, обращают его в бегство».
И он также повторил это 4 раза, говоря, что они были великими воинами и храбрецами, но здесь произошло вот что. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Если бы Халид не написал мне, что вы приняли ислам, я бы приказал отсечь ваши головы и бросить их под ваши же ноги». Язид ибн Абд аль-Мадан сказал: «Мы не благодарны ни вам, ни Халиду. Они только что приняли ислам, поэтому он и сказал: мы не благодарны вам». Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Тогда кому же вы благодарны?» Они ответили: «О посланник Аллаха, мы благодарны Всевышнему Аллаху, который наставил нас посредством вас». Он дал очень хороший ответ. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Ты сказал правду». Затем посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, спросил: «Скажи, по какой причине во времена невежества вы одерживали верх над своим противником?» Тогда они ответили: «О посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, мы объединялись и сражались с врагом сообща». Они думали: если мы будем сражаться единым фронтом, то обязательно победим, и никто не сможет одолеть нас. Когда пришел ислам и объединил все племена, и разные племена стали одним целым, тогда они поняли, что эти люди, мусульмане, тоже едины, и лучше не сражаться с ними. Более того, не просто не сражаться, но и принять ислам, потому что это и есть истинная религия. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, назначил Кайса ибн Хусайна правителем племени Бану Харис и отпустил их в конце месяца Шавваль или в начале месяца Зулькада. Через 4 месяца после того, как люди вернулись к своему народу, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, покинул этот мир. Последним походом посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, был поход на Табук, а последним войском или отрядом, который он отправил, было войско Усамы. Подробности о войске Усамы я уже изложил ранее в повествованиях о нем самом и о Хазрате Абу Бакре, да будет доволен им Аллах. Тем не менее, вкратце и с некоторым контекстом я изложу это здесь. В Сахих аль-Бухари Хазрат Анас ибн Малик повествует, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сообщил людям о смерти Хазрата Зайда, Хазрата Джафара и Хазрата Абдуллаха ибн Равахи еще до того, как до них дошла какая-либо весть о них. Он, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Зайд взял знамя». Речь идет о событии, когда до войска Усамы был отправлен другой отряд. То есть взял знамя и был убит. Затем Джафар взял его и также был убит. Затем Ибн Раваха взял знамя и тоже был убит. После этих слов из глаз посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, пролились слезы. Наконец, один из мечей Аллаха, Халид ибн Аль-Валид, взял знамя, пока Всевышний Аллах не даровал ему победу над теми противниками. После возвращения с прощального паломничества, когда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, вернулся в Медину, у жителей Медины с южной стороны уже не оставалось угрозы от врагов, однако с севера угроза со стороны римлян все еще сохранялась. Потому что те христиане все еще сильно гордились своей силой, поэтому в любой момент могла последовать атака с их стороны. Да и к тому же оставалась неотомщенная кровь мучеников битвы при Муте, поскольку в той битве, благодаря воинскому искусству Хазрата Халида ибн Аль-Валида, мусульманское войско сумело вернуться в Медину. После завершения хаджа, с момента возвращения посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, в Медину, прошло не так много дней, когда спустя несколько дней он, мир ему и благословение Аллаха, отдал приказ войску под предводительством Хазрата Усамы ибн Зайда атаковать Сирию. Подготовка войска Усамы была завершена за 2 дня до кончины посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, в субботу, и его формирование началось еще до его болезни. В конце месяца Сафар посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, повелел готовиться к войне с римлянами. Он позвал Хазрату Усаму и сказал: «Отправляйся туда, где пал мучеником твой отец». Хазрат Зайд был убит в первом сражении. Он, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Идите туда и растопчите их лошадьми, то есть врагов. Я назначил тебя предводителем этого войска». В другом месте сообщается, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Растопчите лошадьми владения Балка и Дарум». Балка – это область в Сирии, расположенная между Дамаском и Вади-аль-Кура. Дарум – это место в Палестине после Газы по пути в Египет. И повелевая отправляться в Сирию, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал:
Затем на рассвете атакуйте жителей Абна. Абна — это название места в Сирии в направлении Балки. Далее он, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Передвигайтесь быстро, чтобы достичь их до того, как до них дойдет весть. Если Всевышний Аллах дарует вам успех, то сократите там свое пребывание и возьмите с собой проповедников, а также отправьте вперед разведчиков и лазутчиков». Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, собственными руками связал знамя для Хазрата Усамы и затем сказал: «Сражайтесь на пути Аллаха с Его именем и воюйте с теми, кто отверг Всевышнего Аллаха. И не предавайте, не убивайте детей и женщин, и не желайте встречи с врагом». Эта фраза также указывает на противостояние угрозе врага. Если враг нападет, то сражайтесь, но вы не должны желать столкновения с врагом. Затем посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Воистину, вы не знаете, возможно, вы не будете испытаны из-за этого, но вы говорите: „О Аллах, будь для нас достаточен против них, как Ты пожелаешь, и отдали от нас их войну». Он, мир ему и благословение Аллаха, также научил этой мольбе, что война не обязательна, если ее можно избежать, то избегайте. Итак, если вы столкнетесь с ними, то даже если начнется война, и они соберутся вместе и поднимут шум, то на вас лежит обязанность сохранять достоинство и молчание. Затем сражайтесь спокойно и с достоинством, и не ссорьтесь между собой, иначе вы проявите трусость, и ваша мощь и устрашение исчезнут. Создайте в себе единство и говорите: «О Аллах, мы Твои рабы, и они тоже Твои рабы. Наши чела и их чела в Твоей власти, и Ты достаточен против них, и знайте, что рай находится под сенью мечей». Хазрат Усама взял знамя, связанное посланником Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, своими собственными руками, и вышел, вручив его Хазрату Бурайте ибн Хусайбу, и собрал войско в местности Аль-Джураф. Аль-Джураф — это место в 3 милях к северу от Медины. Не осталось ни одного уважаемого человека из мухаджиров и ансаров, который не был бы призван для этой войны. Среди них были Хазрат Абу Бакр, Хазрат Умар, Хазрат Абу Убайда ибн Аль-Джарах, Хазрат Саад ибн Абу Вакас, Хазрат Сейд ибн Зайд, Хазрат Катада ибн Нуман, Хазрат Сальма ибн Аслам, да будет доволен ими Аллах. Все они были под командованием Хазрата Усамы. Некоторые люди начали говорить: «Этот юноша назначается предводителем над первыми мухаджирами. Среди них есть великие сподвижники, а его сделали предводителем над ними». Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, когда эта речь дошла до него, сильно разгневался. Он обвязал голову платком и был укутан в накидку. Он поднялся на минбар, воздал хвалу Всевышнему Аллаху и затем сказал: «О люди, до меня дошла речь некоторых из вас относительно назначения Усамы предводителем. Если вы возражали против того, что я назначил Усаму предводителем, то вы уже возражали до этого против назначения его отца. Клянусь Аллахом, он был достоин руководства, и после него его сын также достоин руководства. Он был одним из тех, кого я любил больше всего, и поистине оба они таковы, что о них можно думать только все самое хорошее и доброе. Поэтому придерживайтесь доброго совета для него, Усамы, ибо он один из лучших среди вас». Мусульмане, которые отправлялись с Хазратом Усамой, прощались с посланником Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и уходили, чтобы присоединиться к войску в местности Аль-Джураф. Болезнь посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, усилилась, но он продолжал настаивать: «Отправьте войско Усамы, оно должно выступить в любом случае». В воскресенье боль посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, усилилась еще больше. Когда Хазрат Усама вернулся из войска, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, был без сознания. В тот день люди дали ему лекарство, то есть дали лекарство посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Хазрат Усама склонил голову и поцеловал посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Он не мог говорить, не поднимал обе руки к небу и возлагал их на голову Хазрата Усамы. Хазрат Усама сказал: «Я понял, что он молился за меня». После этого Хазрат Усама вернулся к войску.
В понедельник Хазрат Усама снова пришел к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и его состояние улучшилось. Он, мир ему и благословение Аллаха, сказал Усаме: «Отправляйся с благословения Аллаха». Хазрат Усама, попрощавшись с посланником Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, направился к своему войску и приказал людям выступать. Он только собирался тронуться в путь, когда от матери Хазрата Усамы, Хазрат Умми Айман, пришел человек с вестью, что посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, осталось совсем немного. Тогда Хазрат Усама предстал перед посланником Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и с ним были Хазрат Умар и Хазрат Абу Убайда. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, находился в предсмертной агонии. Вскоре после этого он скончался, из-за чего мусульманское войско вернулось из Аль-Джурафа в Медину, и Хазрат Бурайда ибн Хусайб принес знамя Хазрата Усамы и установил его у дверей дома посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Согласно еще одному повествованию, когда войско Хазрата Усамы находилось в Зуль-Хашабе, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, скончался. Зуль-Хашаб тоже находится на расстоянии одной ночи пути от Медины по дороге в Сирию. Это долина. Одним словом, эти люди вернулись. После того, как был принесен обет верности Хазрату Абу Бакру, да будет доволен им Аллах, после кончины посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, Хазрат Абу Бакр приказал Хазрату Бурайде ибн Хусайбу: «Возьми знамя и иди к дому Усамы, чтобы он выступил для своей цели». Хазрат Бурайда принес знамя в первоначальное место войска. Численность этого войска указывается как 3000 человек, из которых 1000 были всадниками. Согласно другому повествованию, Хазрат Усама ибн Зайд был отправлен в Сирию с 700 человек. В одном повествовании сообщается, что на следующий день после кончины посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, Хазрат Абу Бакр объявил, что поход Усамы достигнет своей цели, и ни один человек из войска Усамы не должен оставаться в Медине, и все они должны присоединиться к его войску в Аль-Джурафе. В этой связи Хазрат Абитаван Реформатор сказал: «Когда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, скончался, вся Аравия отступила от веры, стала вероотступнической. И даже такие храбрые люди, как Хазрат Умар и Хазрат Али, при виде этой смуты пришли в смятение. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, незадолго до своей кончины подготовил войско для нападения на римские территории и назначил Хазрата Усаму его командующим. Это войско еще не выступило, когда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, скончался, и после его кончины, когда Аравия отступила от веры, сподвижники подумали: если в такое время мятежа войско Усамы будет отправлено для нападения на римские территории, то в Медине останутся лишь старики, дети и женщины, и не останется средств для защиты Медины. Поэтому они предложили, чтобы делегация видных сподвижников отправилась к Хазрату Абу Бакру, да будет доволен им Аллах, с просьбой задержать это войско до подавления мятежа. Одним словом, Хазрат Умар и другие великие сподвижники предстали перед ним и представили эту просьбу задержать его до окончания мятежа. Когда Хазрат Абу Бакр услышал это, он с великим гневом ответил этой делегации: «Неужели вы хотите, чтобы после кончины посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сын Абу Кахафы, то есть Хазрат Абу Бакр, первым делом задержал войско, которое посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, приказал отправить?» Затем он сказал: «Клянусь Аллахом, даже если вражеские войска вторгнутся в Медину, и псы будут волочить тела мусульманских женщин, я все равно не задержу войско, которое посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, решил отправить». Такая смелость и отвага проявилась в Хазрате Абу Бакре по той причине, что Всевышний Аллах сказал: «Мухаммад – посланник Аллаха, и те, которые с ним, суровы против неверных и милосердны между собой». Подобно тому, как даже тонкий провод, соединенный с электричеством, обретает огромную силу, так и благодаря связи с Мухаммадом, посланником Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, его последователи стали воплощением аята «суровы против неверных». Хазрат Абитаван Мессия, мир ему, в своем изящном трактате «Сируль Хилафа. Тайна халифата» относительно отправки войска Усамы писал: Ибн Асир в своей истории написал, что когда произошла кончина посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и весть о его уходе достигла Мекки и ее наместника Атаба ибн Асида,
то Атаб скрылся, и Мекка содрогнулась. Было близко к тому, что ее жители отступят от веры. И далее он пишет: «Арабы стали вероотступниками, простолюдины или знать каждого племени отступили от веры, лицемерие проявилось открыто, иудеи и христиане начали высокомерно поднимать головы, то есть они говорили: теперь мусульмане ослабели, и мы можем напасть на них». И состояние мусульман из-за кончины их пророка, а также из-за их малочисленности и многочисленности врагов, стало подобным состоянию овец и коз в дождливую ночь, то есть промокшими, неспособными двигаться. Тогда люди сказали Хазрату Абу Бакру: «Эти люди считают войско Усамы единственным войском мусульман, и, как вы видите, арабы восстали против вас. Поэтому не подобает вам отделять эту группу мусульман от себя». На это Хазрат Абу Бакр, да будет доволен им Аллах, сказал: «Клянусь тем, в чьей длани моя душа, даже если я буду уверен, что дикие звери унесут меня, я все равно отправлю войско Усамы согласно велению посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Я не могу отменить решение, которое принял посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха». Одним словом, он должным образом сохранил и привел в исполнение повеление посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и велел тем сподвижникам, которые были в войске Хазрата Усамы, вернуться и присоединиться к войску. Он сказал: «Каждый, кто ранее был в войске Усамы, и кому посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, велел быть в нем, ни в коем случае не должен оставаться позади, и я не позволю ему оставаться, даже если ему придется идти пешком. Он обязательно пойдет с ними». Одним словом, ни один человек не остался позади, все выступили. Одним словом, относительно отправки этого войска Хазратом Абу Бакром повествуется: когда войско Усамы собралось в местности Аль-Джураф, согласно приказу Хазрата Абу Бакра, Хазрат Абу Бакр лично отправился туда, осмотрел войско и привел его в порядок. Также упоминается, что Хазрат Абу Бакр сказал Хазрату Усаме: «Если вы сочтете уместным, оставьте Хазрата Умара для помощи мне в делах», поскольку Хазрат Умар тоже был в этом войске. И Хазрат Усама дал разрешение. После этого события, когда Хазрат Умар встречался с Хазратом Усамой, даже после того, как был избран халифом, он обращался к нему со словами: «Ассаляму алейка, о Амир! Мир тебе, о предводитель!» И в ответ Усама говорил: «Да простит вас Аллах!» Хазрат Абу Бакр, наставляя Хазрата Усаму, также сказал ему: «Сделай все, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, велел тебе сделать. Не допускай никакого упущения в исполнении повелений посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха». Подробности сражения уже были изложены ранее, я их опущу. Это войско, как и говорил посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, вернулось с успехом. Враги были либо убиты, либо взяты в плен. В этой войне не было никаких человеческих потерь среди мусульман. Согласно повествованиям, это войско оставалось в походе от 40 до 70 дней, прежде чем вернулось в Медину. Любовь Хазрата Абу Бакра к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, была такова, что он сказал относительно знамени Усамы, которое своими собственными руками завязал узлом посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха: «Как возможно, чтобы сын Абу Кахаф развязал узел того знамени, которое великий пророк, мир ему и благословение Аллаха, завязал своими собственными руками?» Одним словом, когда войско Усамы вернулось, узел этого знамени не был развязан, и это знамя впоследствии оставалось в доме Хазрата Усамы вплоть до его кончины. О Аллах, благослови Мухаммада и народ Мухаммада! На этом я завершаю свои повествования о походах. В будущем, иншаллах, мы рассмотрим некоторые другие аспекты жизнеописания посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Сейчас я хочу упомянуть 2 покойных, и затем я совершу по ним погребальную молитву.
Уважаемый Азиз Ар-Рахман Халид Сахиб, миссионер общины, несколько дней назад скончался в США в возрасте 89 лет. Инна лиляхи ва инна иляйхи раджиун. Его дед по материнской линии, Хазрат Мия Ранг Али Сахиб, да будет доволен им Аллах, был сподвижником Хазрата Обетованного Мессии, мир ему. История поступления Азиза Ар-Рахмана Халид Сахиба в джами Ахмадия такова. Он рассказывал: когда я учился в 7 классе, однажды в школе Талимуль-Ислам на общем собрании присутствовал Хазрат Мауляна Кази Мухаммад Назир Сахиб. Он прочитал лекцию о необходимости и важности посвящения жизни делу служения религии в Акфи-Зиндаги. Эта лекция очень сильно повлияла на многих учеников. Когда лекция завершилась, у меня возникло побуждение посвятить свою жизнь, и я прямо отправился в джамию. Там, после короткого собеседования, в 1960 году он удостоился поступить в джамию, и в 1969 году он получил степень шахида, свидетельства. Хорошо, что в этот период 9 лет в джамии также растянулись из-за того, что с ним произошла железнодорожная авария, из-за которой он получил серьезные травмы, и 2 года были потеряны. Но тем не менее, он не терял мужества, и его жизнь была спасена. Он говорил: «Моя жизнь была спасена благодаря молитвам Хазрата Третьего халифа Обетованного Мессии, да пребудет с ним милость Всевышнего Аллаха». После этого, став миссионером, он служил за границей в Сьерра-Леоне, Нигерии, Гане, Танзании, Занзибаре. В Пакистане он служил в качестве миссионера в разных местах. Затем, после возвращения, ему была дарована возможность служить в фонде Тахрики Джадид в отделе публикаций в Рабве. Его внук Хамза Убайдуллах также является миссионером. Он тоже окончил джамию. Он рассказывает: Азиз Ар-Рахман Сахиб говорил, что в Африке бывали времена, когда он ел просто отваренный рис, посыпанный солью, и не было никаких подливов или другой еды. Иногда случались и такие дни, когда не было даже этой простой пищи, а отварного риса тоже не было, и порой приходилось голодать несколько дней подряд. Таким был пример служения первых миссионеров, которые сегодняшние миссионеры должны держать перед собой. Его сын Анис Ар-Рахман Анас пишет: «Он никогда не позволял еде пропадать даром. Даже во время джальсы ежегодного съезда часто случалось так, что вместо того, чтобы брать еду на тарелку, он ел оставшиеся на столах куски хлеба. Он говорил: если Хазрат Обетованный Мессия мир ему мог есть такие куски хлеба, то почему не можем мы? С юности он был совершающим молитву тахаджуд. Он был добродушным, общительным, сострадательным, добросовестным и верным человеком. У него были глубокие отношения, любви и преданности с институтом Ахмадийского халифата. Покойный также был муси. Он жил со мной, когда я был в Гане. Он служил с великой верностью, огромным усердием и скромностью. Он служил самоотверженно. У него остались 2 сына и 3 дочери, многочисленные внуки и правнуки. Пусть Всевышний Аллах простит и помилует его и возвысит его степенями в раю. Второе упоминание об уважаемом Иди Хамиди Сахибе из Индонезии. Он скончался 22 ноября после совершения умры, внезапно заболев в возрасте 77 лет в Медине. Инна лиляхи ва инна иляйхи раджиун. Ислам Ахмадият пришел в его семью в 1930-х годах, когда его дядя по матери Мухаммад Рауф Сахиб принес обет верности посредством Хазрата Мауляна Рахмата Али Сахиба, да будет доволен им Аллах. После этого его дед и мать также принесли обет верности. Его зять Басуки Ахмад Сахиб служит миссионером в общине. Он пишет: у него днем и ночью была страсть к проповедованию, и он все время желал отдать жизнь на пути проповедования. Всякий раз, когда мы встречались, темой разговора всегда было проповедование, и его стиль проповедования также вдохновлял многих миссионеров. Его дочери также пишут, что он уходил в мечеть до азана и проводил время, сидя в поминании Всевышнего Аллаха. Ежедневно читал священный Коран, изучал перевод и тафсир, отмечал необходимые для проповеди аяты. Никогда не оставлял молитву тахаджуд. Даже в 76 лет он ездил на мотоцикле для проповедования. Он говорил детям: «Не сокращайте свои материальные пожертвования, это право Всевышнего Аллаха.
Приносите как можно больше жертв в меру своих возможностей и остерегайтесь использовать даже 1 копейку из средств общины, за это придется отчитываться. Во время умры его групповой лидер написал: на протяжении всей умры он только и говорил, что по возвращении отсюда он будет проповедовать и рассказывать людям о том, что члены Ахмадийской мусульманской общины совершают паломничество в Мекке. Врач, который его осматривал, когда он заболел, а затем скончался, сказал: Всевышнему Аллаху так полюбились его добрые деяния, что он удостоился погребения на кладбище Джаннат-аль-Баки. А теперь в Пакистане мусульманам Ахмади не дают хоронить своих умерших на кладбищах, и если рядом есть могила другого мусульманина, они говорят: «Не подходи близко». А ему Всевышний Аллах дал возможность быть похороненным на кладбище Джаннат-аль-Баки. Теперь даже если те противники захотят выкопать его могилу оттуда, откуда он родом, где у них найдется такая сила? Эти муллы сами скоро встретят свой конец, иншаллах. Секретарь по проповедованию в Индонезии Бавану Варди Сахиб пишет: он был успешным и очень воодушевленным проповедником, который действительно сделал лозунг «Не пропускать ни дня без проповеди» частью своей жизни. У него был старый мотоцикл, на котором он ездил в отдаленные деревни, и даже в те общины и районы, где было противостояние, он все равно ходил и в результате своей проповеди обратил сотни людей, многие из которых даже принесли обет верности. У него была очень сильная связь с институтом Ахмадийского халифата, была любовь и привязанность. По милости Всевышнего Аллаха он был муси. У него остались 4 дочери и 10 внуков. Как уже упоминалось, один из его зятьев также служит миссионером. Пусть Всевышний Аллах простит и помилует его и возвысит степенями в раю. Аминь. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر